И при праздновании Дня Победы мы собрались, чтобы вместе с вами отметить светлый праздник Джон Мироносец, отметить День Победы. Мы сегодня принесли свои портреты, своих близких, расскажем стихи, вспомним песни, которые были созданы в дни войны и после войны. И знаете, вот на фронте не только залп орудий, не только танки, пушки помогали приблизить победу, но помогала также, конечно, и молитва за наше воинство. Помогали и музыкальные бригады, православные, сестричества, которые тоже ездили на передовую, выступали рядом с орущимися снарядами, с пушками. Сегодня мы вспомним тех, чьи имена должны быть в нашей памяти. Вспомним песни, вспомним стихи и вместе отпразднуем праздник Дня Победы и праздник святых жен Мироносицы. На различных полюсах во всем враждебны мы. За светлый мир мы боремся, а не за царство тьмы. Пусть ярость благородная вскипает, как волна идет. Война народная, священная война. Сеют крылья черные над Родиной летать. Поля ее просторные и смеет протопта. Пусть ярость благородная скипает, как волна идет. Война народная, священная война. С фашистской силой темною, с проклятою ордой. Пусть ярость благородная скипает, как волна идет. Война народная, священная война. Головой, а молодого командира не
разбитой головой. Прощай, родимые, фашисты идут возле танка, заполнят утренний пейзаж. Отрывок из поэмы Александра Твардовского «Василий Теркин о награде». Как там, что? Бывало всякое. Было трудно? Как-то да. Много раз ходил в атаку. Иногда. И девчонки на вечерке позабыли всех ребят, только слушали в девчонке, как ремни на мне скрипят. И шутил бы я со всеми. И была бы привыкла. И медаль на это время, не друзья, вот так нужно. Ждет девчонка хоть не мучает слова, взгляда твоего. Ну, позволь, на этот случай орден тоже ничего. Вот сидишь ты на вечерке, и девчонка самый цвет. Нет, сказал Василий Кёрсов. И вздохнул, и снова. Нет. Нет, ребята, что там орден? И загадываю вдаль, так скажу. Зачем? Я согласен. На медаль. Где девчонки? Где вечерки? Где родимый сельсовет? Знаешь, там Василий Теркин, что туда дороги? Нет. Нет дороги. Нету права побывать в родном селе. Страшный бой идет кровавый. Бой идет не ради славы, а ради жизни на земле. Смирнов. Кому?
На поленях смола, как слеза, и поют мне в землянке гармон. Улыбку твою и глаза про тебя мне шептали кусты. Ты на снежных полях над Москвой. Я хочу, чтобы слышала ты, тоскует мой голос живой. Ты сейчас далеко, далеко, между нами снега и снега. До тебя мне дойти нелегко, а до смерти четыре шага. Ой, гармоника бьют и назов, заплутавшие счастье зови. И в холодной землянке тепло, а поэт негасимой любви. Нет, в холодной землянке тепло, а поэт негасимой любви. Глаза бойца слезами налиты, лежит он напружиненный и белый, а я должна приросшие бинты с него сорвать одним движением смело. Одним движением, так учили нас, одним движением, только в этом жалость. Но встретившись со взглядом страшных глаз, я на движение это не решалась. На бинт я щедро перекись лила, стараясь отмочить его без боли. Фельдшерица становилась зла и повторяла: горе мне с тобою. Так с каждым церемонится беда, да ему лишь прибавляешь муки. Но раненые метили всегда попасть в мои медлительные руки. Не надо рвать приросшие бинты, когда их можно снять почти без боли. Я это поняла, поймешь и ты, как жалко, что науки доброты нельзя по книжкам научиться в школе. Давай. Простите, пожалуйста, давай. Ребята, мальчики, девочки, вот Сергей, с Сергеем нанизывайте сосиски на шампура. Помогите все, ребята. Давайте шампурами. Ксюш, Ксюш, бери подружечку, вместе нанизывайте сосиски. А остальные продолжают петь. Молодцы.
попал под оршей наш потрепанный батальон. Зинка нас повела в атаку. Мы пробились по черной ржи, по воронкам и буеракам, сквозь смертельные рубежи. Мы не ждали посмертной славы. Мы со славой хотели жить. Почему же в бинтах кровавых светлокосый солдат лежит? О! У меня есть друзья любимые, у нее тут была опять. Пахнет в хате квашней и дымом. За порогом стоит весна. И старушка в цветастом платье у иконы свечу зажгла. Я не знаю, как написать ей, чтоб тебя она не ждала. Здесь птицы не поют, деревья не растут, и только мы плечом к плечу простаем землю. И кружится планета над нашей родиной дым. И значит, нам нужна одна победа, одна на всех мы за ценой не постоим. Одна на всех мы за ценой не постоим. Нас ждет огонь смертельный, и все же бессилен он. Сомнения прочь уходит в ночь отдельный. Десантный наш десантный батальон. Десантный наш десантный батальон. Лишь только бой угас, звучит другой приказ, и почтальон сойдет с ума, разыскивая нас. Слетает красная ракета, бьет пулемет неутомим. И значит, нам нужна одна победа, одна на всех мы за ценой не постоим. Одна на всех мы за ценой не постоим. Нас ждет огонь смертельный, и все бессилен он. Сомнения прочь уходит ночь отдельный. Десятый наш десантный батальон. Десятый наш десантный батальон. От Муса и Орла война нас довела до самых вражеских ворот, такие, брат, дела. Когда-нибудь мы вспомним это и не поверится самим. А нынче нам нужна одна победа, одна на всех мы за ценой не постоим. Одна на всех мы за ценой не постоим. Нас ждет огонь смертельный, все ж бессилен он. Сомнения прочь уходит в ночь отдельный. Десятый наш десантный батальон. Десятый наш десантный батальон.
Раскудрявый клен зеленый лист лесной, влюбленный и смущенный крик на бой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый день мы прибыли.